Если вы оказались в лесу, а кушать нечего, Просто берите с собой элегантную дамскую сумочку, легко и непринужденно доставайте залежавшийся в ней блендер и смело подключайте к электричеству. И пару штук авокадо измельчаем максимально минимально. И еще кусочек слабосоленой семги нарезаем на небольшие кубики. А еще в моих закромах всегда есть крекеры на любой вкус и, конечно, красивая тарелка. На нее выкладываем крекеры с вашим любимым вкусом и при помощи кондитерского мешка отсаживаем крем из авокадо, сверху кусочек рыбки и шарик моцареллы. И легкий простой перекус готов. обязательно пробуйте, а за подписку обняла.